в Украине, приветствуем от Полонского, по делам в Курской Народной Республике. Продолжаются атаки наших войск практически на всех направлениях. Американские эксперты посчитали, что для того, чтобы только остановить атаки украинцев, Путину нужно там 50 тысяч, скажем так, образованных, образованных, подготовленных солдат, которые умеют воевать. Ну, у него их нет даже близко. То есть о том, чтобы подготовить 50 тысяч солдат, там даже речь не идет. Соответственно, в ближайшее время какое-то изменение на, в пользу расистов не предвидится. Соответственно, наши продолжают их, их оттуда выдавливать, освобождая Курскую Народную Республику. И другая проблема совершенно, о которой я хотел сегодня поговорить. Вот смотрите, э, наши военнослужащие, которые туда за, зашли сейчас э, с, с миссией освобождения от расизма, Заметили очень такую, знаете, интересную вещь. Практически все в, в тех районах, освобожденных от путинских террористов, практически все люди разбавляют украинскую мову, разумеют украинскую мову, спилкуются между собой украинскую мову. И вот э, эти люди не имеют возможности, смотрите, их дети не имеют возможности учиться на украинском языке на украинской мове, у них нет газет на украинской мове. Вывески почему-то на русском языке. В Курской области вывески почему-то на русском языке. Я вообще не понял, это что такое. Где украиномовные вывески на всех, на всех установах, на державных установах, на магазинах, на всем этом, мают быть все вывески на украинской мове, чтобы люди ма, мали а какую-то мову прочитать на родной мове, да? чтобы люди могли прочитать это на родном языке, на котором они привыкли из дома, ведь они все разговаривают по-украински, понимаете? А когда выходят на улицу, они вынуждены э, вот, э, читать вот этот вот э, диалект непонятный, да, и болотный диалект, ну, который им не и отвратителен. Вот, поэтому наши солдаты предлагают, кроме демилитаризации Курской Народной Республики, провести также денацификацию. То есть речь идет о следующем. Дать людям учить родной язык дать людям возможность разговаривать на нем, чтобы не, не, не бояться, что тебя там за украинский язык где-то на подвал бросят. Дать людям прессу на украинском языке дать людям все выписки, обозначения, указатели. Это все будет на украинской мове, да? чтобы люди были свободными, чтобы они чувствовали себя дома, чтобы они не чувствовали себя оккупированными московитами. И вот над этим наши воины, которые сейчас там воюют, именно над, этим, над этой проблемой предлагают сейчас поработать. Вот. И я так понимаю, что в ближайшее время денацификация Курской народной республики будет проведена с тем, чтобы большая часть населения, которая там проживает, получила бы те законные права, о которых так волновался, кстати, Путин, начиная свое вторжение в Украину. Помните, денацификация, демилитаризация. Ну так вот, ты хотел, а мы сделали.